12 мая в Криворожском районе в селе Высокое поле Мужчина при выкапывании колодца наткнулся на необычную находку. Он наткнулся на фугасную авиабомбу. Хотим отметить, что последствия при разрыве такой авиабомбы очень серьезные, потому что радиус разлета осколков составляет 500-700 метров. К счастью, пиротехниками все было обследование других взрывоопасных предметов не обнаружено. Также 12 мая, потом уже 13 мая в Софиевском и Криворожском районе были обезврежены еще 8 арт-снарядов. Жителями местными этих районов эти находки были обнаружены во время проведения полевых работ. Все до единой находки пиротехническая группа специального назначения были вывезены на специально отдаленное место и обезврежены путем контролируемого подрыва. Также напоминаем жителям нашего района, а также прилегающих районах, особенно жителей сельских местностей, что при обнаружении таких находок ни в коем случае не передвигайте, не переносите их с места на место. Сразу же о находке сообщите в службу спасения по телефону 101.